Сьогодні, 5 грудня, у північному корпусі Каразіна проходить традиційний ярмарок вакансій, на якому студенти та випускники можуть не тільки ознайомитися з пропозиціями роботодавців, а й можливо знайти свою першу роботу. Дивіться. Я бы не сказал, что студентов было намного больше, чем в предыдущей ярмарке вакансий. В этот раз, как и в прошлый раз, ярмарка собрала около 40 работодателей. Пока на данный момент еще сейчас до конца ярмарки приняло участие больше тысячи студентов которые пришли, мы смотрели, раздавали каждому листовки и примерно можем оценить, что их было около тысячи на данный момент. Конечно, ярмарка вакансий – это одно из таких ярких, показательных событий, мероприятий, событий, мероприятий, которые могут показать студентам, как правильно развивать свою карьеру, дать какой-то реальный опыт общения с рекрутерами и все-таки помочь оценить реально свои силы на рынке труда. Конечно, может быть, мы будем заниматься над тем, чтобы немножко видоизменить формат, как-то больше развить какие-то мероприятия до и после ярмарки, какие-то тренинги, воршопы, может быть, какие-то большие активности на факультетах, может быть, делать ее децентрализованной, но над форматом мы еще работаем. Наша ярмарка открыта для всех, кто ищет свою работу. И даже, возможно, если это не студенты, и выпускники, мы открыты для всех. Здравствуйте. В этом году, наверное, как и в прошлом, студентов не сильно много, но есть куда развиваться, потому что университет большой, я думаю, студентов больше наберется. И по сравнению с прошлым годом не сильно увеличился контингент, который интересуется работой, в частности, в сфере IT. Ну, а работой, наверное, вообще, учитывая то, что здесь разные компании предоставлены. Насколько вам важен опыт работы студента или выпускника? не важен, практически не важен. Если на работу брать, тем более мы понимаем студенты, откуда у них опыт работы. Если они не филонили на лабораторных и как-то практиковались, это их опыт, который они также могут предъявлять при поступлении на работу. То же самое будет. Но мы понимаем, мы с студентами работаем давно, мы всегда рады работать со студентами. Мы приветствуем студентов, которые ищут работу уже на третьем, на четвертом курсе, стараются понимать, что им нужно знать. Но мы всегда рады таким студентам.